Всем привет из Николаева, не забывайте подписываться на наш канал, а также обязательно нажимайте на колокольчик, чтобы всегда оставаться в курсе самых актуальных новостей. А я хочу рассказать о том, что ночью 17 октября около 3:30 в Николаевской области силами и средствами противовоздушной обороны была уничтожена ракета предварительно типа Х-59. Об этом сообщает Николаевская областная военная администрация. В целом на территории области за минувшие сутки обстрелы не зафиксированы. В ВСУ уточнили, что ракета была выпущена из самолета Су-34 с территории оккупированной части Херсонской области. А вы слышали, что произошло 5 минут назад? Если нет, то нажимайте прямо на экран.